Между тем, благодаря солнечной погоде, жители пострадавших от паводка сел в Алекминском районе успевают сушить свои дома и вещи. Люди ожидают выплат. Наш корреспондент Елена Фаст отправилась в село Второй Нюректяинск. В этом доме о весенней воде напоминают только следы на стенах и печка. Все остальное хозяйке пришлось выскребать неделю. От пола до 45-47 где-то сантиметров, да. Получается, мебель, которую не все успели поднять? Нет. Ничего не успели. Некоторые инструменты очень важные решили поднять. Водой унесло дрова и деловой лес. Найдется или нет, сейчас никто не знает. У хозяина заботы, как поменять оклад и печку. Тут оклад менять надо. Всего за лето надо будет успевать. Оклады и печку надо менять. Печку придется перекладывать. Полы? Полы надо. Все сменить. Менять надо. А если прикинуть, это в какую сумму-то выльется у вас? Сейчас не знаю даже. Сейчас материалы дорогие. Гуманитарная помощь поступает, за что жители села благодарны. Работала в селе и медицинская группа. Жаль, не все успели побывать. Приезжала 2 дня. У нас были. Не все успели пройти? Не все. Ну, с утра они принимали, а у некоторых работа, у некоторых уборка дома. Не все успевают. Не успели все. Да? Всего в селе Второй Нюректяинск от половодья пострадало 18 домов. В 10 из них предстоят масштабные работы. Мы занимаемся доставкой, гуманитарки и так далее. Потом та же самая комиссия, это работники администрации. Мы сразу, как только вода сошла, мы пошли по участкам смотреть комиссионно, да. И гуманитарка у нас периодически приходит, и ее распределяем. Очень много бумажной работы сейчас. Эти дни, как по заказу, теплые и солнечные. Хозяева домов, где была вода, успевают сушить вещи и дома. Работы впереди, а жить в нормальных условиях нужно сейчас. Елена Фаст, Максим Ковылов, Алекминск.